Друзья, всем здорово! Вы на канале Никиты Крылова, который называется «Погнали». У нас утро после шторма. Ну, как утро, уже день. Сейчас мы отправляемся в спортзал. Урагана. После урагана, да, бури. Посмотрим. Ну, шторм он тоже называют. Не обязательно же на море. Что у нас? Какие последствия? Ну, вот веточки валяются, что-то такое. Дворники убирают, видите, по полной. Думаю, больше им работает. Ну, слава богу, ничего такого прям мега серьезного не произошло. Там пару деревьев упало, это точно. Мы их видели. Машин несколько разбило. Ну, что-то такого, знаете, прям очень серьезного. Где-то там подключалось электричество. Где-то, но не у нас. Это уже хорошо. Ну и так, в общем, самое главное, что сейчас примерно 12:30 дня. Уже так активно все убирает, все делает. В общем, погнали ближе к городу. В центральной части посмотрим, что там происходит. Сейчас в зал, в первую очередь. Вот деревце упало, например, еще не успели убрать. Но в основном, если какие-то такие очень проблемные истории случаются, например, там дерево на машину упало, то все очень быстро убирают. Мы вчера это убедились. В течение часа буквально распилили, и машина спокойно уехала. Люди намывают авто. Ну, кстати, сегодня машина не такая грязная, как была вчера, потому что ночью был дождь. И хоть чуть-чуть, видимо, не такой, знаете, полевой. Сегодня сложная тренировка, потому что второй день подряд. Погнали. Раз, и тренировочка прошла. Вот смотрите, какие последствия у нас в центре города урагана. Ну, то есть повалило деревце. Но самое главное, не то, что его повалило, а то, что его, в принципе, уже распилили и убрали. Основные даже здесь видно, что дорожки убрали, все хорошо, никакой листвы нет. Есть только Юля, которая несет ботинки сдавать обратно. Одни купила, другие сдаем. Да, одни там, другие там. Как вам? Рассказывайте. Мартинсы. Нужно придумать рифму к слову мартинцы. Мартинцы. Артинцы. Что-то такое мне только в голову лезет. Так, где же наши уточки? Вот на месте. Сейчас пойдем крысок смотреть традиционно. Вот, смотрите, как интересно, как мы в детстве костер вкладывали, веточки сложили. Блин, ну круто. Действительно молодцы. Слушайте, все убрали. Что видно, веткопад был вчера и очень серьезный. Деревья падали. Я понял. Вот это дерево, которое было упавшее, есть же фотография. Как привалило машину. Ну, потому что действительно все ж паркуются, я тоже так припарковался. Ну ладненько. Молодцы. Вон еще кусочек дерева валяется, не знаю откуда. Ладно. О, крысы. Все крысы находят, точно. Да. Наверху. А что, внизу ни одной крысы у нас сегодня не бегает? Какова красота все-таки. Какова красота у нас сейчас. Погодка так и шепчет гулять. Сколько? 15 градусов вот только что автомобиль показывал. Просто великолепие какое-то. Но телефон звездит. Потому что автомобиль текущую погоду показывает. Ну, а самое крутое, что ураган не закончился на самом деле. Он еще будет непогода, штормовое еще на несколько дней передали. Поэтому я не удивлюсь, если через пару часов снова у нас что-то задует, снова что-то польет. Ночью был очень сильный дождь, очень сильный дождь. Но все нормально, все. Он, видимо, кратковременно шел, поэтому все справилось, все ливневки. Вышли в центр города. Улица Пушкинская, самая-самая центральная. Здесь вообще классно. Уже начинают украшать к Новому году все. Хотя если мне это все кажется, на самом деле, просто я фонарики увидел.
Не, это не новогодний, это обычный еще. Вообще еще осень. Короче, никто еще не украшает к Новому году ничего. Вот, но самое главное, никаких последствий. Фонарики на месяц, значит, не оборвало их. Хорошо. Вот сегодня хорошая погода. Еще бы солнце, конечно. Нельзя же быть всегда довольным. Еще бы солнце нам чуть. Да? Ну, пошли посмотрим. Если что, можем в ту латешку пойти. Какую? Где сидеть можно? Там. Вот там. Ну вон, там, в конце улицы. Латешка. Где такие же листья. Да. Выбрали такое чудесное место для того, чтобы выпить кофе, съесть сэндвич, эклер. Короче, все, что мы только что в зале прожгли, мы сейчас обратно все. Что такое? Твоя. Салфетка? Спасибо. Спасибо большое. Все, что в зале мы прожгли, мы сейчас наверстаем аж бегом. Приятного нам аппетита. Пока мы сидели, пили кофеек, наступило 3 часа вечера уже на вид. И пошел дождь. Вот я же говорил о том, что погода еще у нас изменится. Посмотрите, какие капли. А нам еще надо в магазин, супермаркет. Поэтому, я думаю, сейчас быстренько будем отсюда сваливать. Мы мчимся к автомобилю. Да, это, конечно... Ох, капля попала на камеру, видите, слева. Сразу видно, раз. И ухудшилось качество. Да. Только трындел. Хорошая погода. Мне нравится. Вот бы еще солнце. И тут тебе нагорит солнце. У тебя так промокла куртка уже, кстати. Да. Мне кажется. Ой. Верно. Смотрите, это у нас старый кинотеатр Симферополь. Он сейчас вообще в таком убогом состоянии, конечно. Я вам мельком показал. Ну, просто разрушается здание, я не знаю почему. Вот, бесхозное. Последнее, что я помню, там проводили, это всякие там шубные ярмарки. Фух, ё-моё, 3 часа дня. Подушка здорова. 3 часа дня. Такое впечатление, что уже часов 6 вечера, да. И просто всем пора домой спать. После работы, ну, поужинать и спать. На самом деле, просто в разгар дня сейчас. Такая вот погодка у нас суперская. Бежим. Фу. Не холодно вроде, но мокро. Смотрите, какая река стала. О, фух. Так. Ой. Это точно. Ну вот, посмотрите состояние штанов. Юлиной куртки. Вообще просто промокли. Ужас. Такая у нас хорошая погодонька. Хоп. Да. Ну что, стартуем? Да. Фух. И вообще все не так уж и плохо, но не так уж и хорошо. Я знаю место, где сейчас можно классно погулять. Дома? Вот покажу тебе. Идет дождик, решил поехать в супермаркет через город. Находятся они, ну, традиционно Ашан мы едем, находится на окраине города. Думаю, поеду через ЖД вокзал, потому что во время дождя его вечно топит. Думаю, вот сейчас покажу вам, что у нас происходит. И
только что стояли в пробке очень долго. Слава богу, поехали. Посмотрел по карте, уже пробки 6 баллов. Я думаю, сейчас к 7 подойдет. Вот почему, не знаю, у нас постоянно, как что-то происходит, чуть-чуть какое-то природное явление, все. Город останавливается просто. Сейчас посмотрим, что вообще на вокзале будет твориться. Я уже ничему не удивлюсь. Вы уже видите, впереди знаменитая вышка вокзала. Одна из, наверное, такой главных достопримечательностей. Наверное, больше даже не достопримечательностей, а символов города. И я вам скажу, что здесь ничего, слава богу, еще не плывет. Конечно, еще не вечер. Не удивлюсь, если... ну вот только-только лужи начинаются такие. Но это нормально. Это прям еще супер нормально. Потому что плывут, честно, прям плывут троллейбусы, прям заливается вода вовнутрь, маршрутки. И, у них-то безысходность, надо только так ехать. Автомобили многие, конечно, просто разворот и обратно. Только-только, да, начался. Вот вы видите, тут все-таки такое все. То есть вода кругом стоит. Невысокая, но вода. Ай, не брызгайте меня, пожалуйста. Начинается затопление города Симферополь. А мы уже, в принципе, слава богу, добрались. И относительно быстро. Но сейчас 3:50 налево, а там обычно припарковаться негде. 3:56. Почему у нас так? Такое впечатление, что дым идет. Это вряд ли. 3:56 и 9 градусов. Вот что я хотел сказать. Похолодало. Давайте найди еще и парковочное место. Все поближе. О, отлично, вообще супер. Готово к десанту? Да. Ну, побежали. Ай. Ого! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Прям, ого! Аккуратненько. Ой, ветрюганечка начинается. Ага. А машину-то я не закрыл. Зашли в Ашан, тут такая дурацкая система. Мы зашли, а вот для того, чтобы выйти после покупки, нам необходимо снова просканировать все эти коды. Вообще. Еще одну такую взять. Давай, да. Хорошая. Сейчас берем. Согласен. В общем, это дуристика. Все вечно ругаются, говорят, что же делать. Как один раз просканировал. Да, то есть в торговый центр входишь, просканировали, а потом выходишь именно с Ашана, вот, потому что формально Ашан это не торговый центр, это магазин. Просто дуристиссимо. 15 рублей. Да? 15 рублей. Отлично вообще. Покупаем, будем есть только их теперь всю жизнь. Берем курицу. Что-то мы раньше это самое ели больше, разные части, а тут стали прям целую курицу покупать, запекать и все. 159 килограмм. Да, удобно здесь. Ой, что-то течет у нас. Да вот. Дождь идет на улице. Крыша потекла. Нет, курица, слава богу, не течет у нас. Креветок. Юля набирает тут за 550 рублей килограмм креветок. А есть еще по 250 рублей. Они, конечно, поменьше, но нормально. Вообще недорого это. Прям очень дешево, я бы даже сказал. А самые большие 999 килограмм стоят. Это вот те вот. Ну и что? Новый год уже, все? Да, Хорошо. О, бельгийские. Вкусные эти сладости очень.
Мы зашли в новогодний отдел. Это просто все. Я понял, что мы здесь останемся, скорее всего. Вот, кстати, побольше, нет? Или такой не подходит тебе? Такой, но побольше. Ищем. Ищем такой, но побольше. Ищем и не находим. Ой, ё-моё. Юля ходит, вдохновляется, потом хочет своими руками сделать. Что-то. Есть варианты. Я вот, например, выгонял самогон к Новому году, но не выгнал. Новогодний шар. С фантами, да. И, нет, нельзя же открывать. Ну, у тебя посмотри, Они же фант. скроют и все. Предсказание, подарок. Да, а ты хочешь открыть? Нельзя, все. Это же одноразовая акция. Процесс наших покупочек продолжается. Все, что ли? Да ладно. Серьезно? А масло? Да ладно, все? Или мы уже по третьему кругу снова пойдем? Обалдеть. По-моему, это рекорд. Мы за 1,5 часа примерно справились. Ты что, там срок смотришь? Да. Ну и все. 10 градусов, немного потеплело, дождь закончился, 5:42, чуть меньше, чем 2 часа, и мы справились. Смотрите, как у нас уже красиво украшена улица. Ну а сейчас бонус для всех тех, кто досмотрел до конца. 1, 2, 3. Оба! Это магия! Да, все, подстригся. Подстригся я не зря, но почему не зря, вы обязательно узнаете в следующих сериях, как говорится. Ну, с вами в этот раз были Никита Крылов и Юлия Сербиненко, авторы сценария, режиссеры монтажа и всего, чего только можно. Всем удачи, всем всего самого-самого лучшего. Подписочка, инстаграмы, кстати, внизу. Это все обязательно. Пока. Будьте счастливы и здоровы.